Hello and welcome to this 2019 syllabus update. Здравствуйте и добро пожаловать на этот вебинар на тему обновления программы курса 2019 года. My name is Paul Anderson and I work for Kaplan Publishing. Меня зовут Пол Андерсон, и я работаю на компанию Kaplan. Kaplan Publishing is the official partner of CIMA and we create the CIMA material. Kaplan Publishing — это официальный партнер CIMA, и мы создаем материалы, которые используются в рамках действия CIMA. This means that we create the study text and the exam practice kit. Это означает, что мы создаем учебные материалы и также сборники практических заданий и соответствующие пакеты. As well as the material for cimastudy.com. А также материалы для сайта cimastudy.com. And the assessments and practice exams that the students have access to. А также практические экзамены и оценки, материалы по оценке, к которым есть у учащихся доступ. So everything that a student sees in preparation for these exams, we create. То есть все материалы, которые получает и может использовать учащийся в ходе подготовки к экзаменам, все эти материалы создаем именно мы. I am responsible for a team of staff who create all of the material for the P-pillar papers. И я отвечаю за команду сотрудников, которые разрабатывают все материалы для всех экзаменов P. However, I have no input in creating the syllabus or creating the examinations. Однако я должна сказать, что я лично не принимаю участие в создании программы курса или в самих материалах для экзаменов. But I do work closely with both CIMA and the examination team to ensure that the material is consistent with what they require. Я отвечаю за то, чтобы материалы, которые предоставляются, соответствовали тем требованиям, которые потом предъявляются к сдающим экзамен. The aim of this presentation is to ensure that you are aware of how the syllabus has changed for the new syllabus. И главная цель этой сегодняшней презентации — это объяснить и указать на то, какие обновления произошли в программе курса 2019 года. We are going to use a set of slides that are available in both English and Russian. Я покажу вам несколько слайдов, они двуязычные, на английском и на русском. It does mean that the font is a little bit small, but hopefully everything is still legible. Конечно, в некоторых местах может быть шрифт немножечко мелкий, но я надеюсь, что все же будет возможно все прочитать на слайдах. Let's have a look at what we aim to cover during this session. Давайте посмотрим на программу сегодняшнего вебинара, на цели презентации. The key focus of this presentation is to cover the new digital skills which have come into the CIMA P course. Самая главная наша цель — это сегодня просмотреть, обсудить цифровые навыки в программе профессиональной квалификации CIMA. These are not the only changes to the syllabus. Это не только те изменения, которые связаны с обновленным курсом. However, this presentation will focus mainly only on the digital elements. То есть это не все, что поменялось, но в ходе этой презентации, сегодня этого вебинара, мы все-таки будем фокусироваться больше на именно цифровых аспектах. These are likely to be the areas that students may find most challenging. Потому что это именно те аспекты, которые могут вызвать наибольшие трудности у сдающих экзамен и учащихся. The way that the presentation will work is we will try to link the syllabus to examination questions. И как мы это будем делать? Мы попытаемся привязать программу курса к непосредственным вопросам экзамена. So we aim to show the path along its 4 stages. Мы хотим показать весь путь, 4 этапа.
So we will start with the syllabus, which was created by CIMA. Мы начнем с программы курса, которую создала CIMA. This explains what will be examined or what can be examined and limits what can't be examined. И здесь мы как раз-таки посмотрим на то, что будет проверяться в ходе экзамена, а что не будет проверяться, что выходит уже за рамки экзамена. From this, CIMA then created what is called a blueprint. И также в CIMA создали blueprint, это контрольный список компетенций, проверяемых на экзамене. The blueprint aims to interpret the syllabus. И здесь в рамках этого контрольного списка мы как бы интерпретируем программу курса. It gives more details and more precision. То есть здесь мы сообщаем подробности и какие-то более точные детали и более точную информацию. However, the syllabus will always be what will be examined rather than the blueprint. Но в то же самое время необходимо понимать, что на экзамене будет проверяться именно содержание программы курса, а не вот этих контрольного списка компетенций. Both the syllabus and the blueprint were created by CIMA and CIMA's examination team. Как программа курса, так и контрольный список компетенций были созданы командой по составлению экзаменов в CIMA. We received those, and from those we created the study texts. Мы получили эти материалы от CIMA, и на основе этих материалов создали соответствующие уже учебные материалы. The study text aims to take the blueprint and the syllabus and convert that into usable information for students. Таким образом, мы берем информацию из программы курса и контрольного списка компетенций и преобразуем эту информацию таким образом, чтобы она была понятна. We worked with both CIMA and the exam team to ensure consistency between the study text and the CIMA syllabus. И мы работаем совместно с CIMA и командой, которая составляет экзамены, для того, чтобы все соответствовало, все материалы соответствуют друг другу. It means that the study text has been reviewed by both CIMA and the exam team, and they are happy that this covers the new syllabus areas properly. Это означает, что вот эти учебные тексты, учебные материалы, их также просматривает как CIMA, так и команда, которая составляет экзамены, и, соответственно, они очень рады тому, что мы также по новой программе будем этим заниматься. From the study text, we also then created a bank of questions. И потом из этих учебных материалов мы также составляем набор вопросов. And these have also been reviewed to ensure that these are consistent with the examinations. И мы также проверяем их на соответствие с требованиями в рамках экзамена. So there is a journey from the syllabus to the blueprint to the text to the questions. То есть у нас идет такой путь. Сначала программа курса, потом, соответственно, контрольный список компетенций, потом уже учебные материалы, о которых я говорил, и заканчивается этот путь на непосредственно вопросах. And what we want to do in this presentation is to illustrate that journey for each of the new digital elements of the syllabus. И в рамках вот сегодняшнего вебинара мы как раз хотим пройти по этому пути и продемонстрировать, как это работает касательно новых цифровых навыков. We will also allow you a chance to ask any questions that you have, and I will do my best to answer those. В рамках сегодняшнего вебинара вы также можете задавать вопросы, и я сделаю все со своей стороны, чтобы на них ответить. Здесь комментарии с моей стороны у вас есть к участникам. Пожалуйста, задавайте вопросы в поле «Чат», именно там, потому что у вас есть еще графа «Вопросы», но вопросы будут видны только если вы их будете писать в чат. Поэтому не забывайте об этом, пожалуйста. Тогда мы их прочитаем и ответим. I aim to cover one area at a time and then answer some questions on an area or topic by topic basis. У нас будет, как я уже сказала, несколько тем, и, соответственно, я буду сначала презентовать одну тему, и после этого вы сможете задать вопросы по этой теме, а потом мы будем переходить уже к следующей. But we will also have some extra time at the end
for any follow-on questions you may have. Но в конце нашего вебинара у нас также останется время для того, чтобы вы смогли дополнительно задать вопросы, которые еще не задали. So let's begin with the first new area. We're going to begin with CIMA P1. Давайте начнем с нового аспекта здесь. Это P1. There are 3 or 4 new areas in CIMA P1. В CIMA P1 есть 3 основных новых аспекта. And each one will take around 10 minutes to cover. И каждому из них мы уделим около 10 минут. Once we have finished P1, we will then move on to CIMA P2. И, соответственно, когда мы завершим обсуждение P1, тогда мы уже перейдем к P2. So this is the first new area in CIMA P1. Это первый новый аспект в рамках программы курса P1. So this first new area is digital costing and is part of the costing element of the syllabus. Это касается как раз-таки учета затрат в рамках программы курса. Overall, this part of the syllabus is worth 35%. На эту часть программы курса приходится в целом около 35%. And it continues to include key areas such as absorption costing and activity-based costing. И сюда также входят такие аспекты, как полное поглощение затрат, а также попроцессный учет затрат. But this has been supplemented by this new area of digital costing. Но сюда также добавляется вот этот новый аспект, это цифровой аспект, цифровой учет затрат. And we begin with the start of the journey, which is the syllabus. И мы начинаем с самого начала нашего пути, и это программа курса. So on screen what we have is the contents of the syllabus relating to digital costing. А сейчас вот на экране на презентации мы видим содержание программы курса, которое касается цифрового учета затрат. You can see that there are 2 areas to digital costing. Вы можете видеть, что здесь у нас 2 аспекта, связанных с цифровым учетом затрат. So the first of these is costing applied to digital cost objects. Первое – это калькуляция затрат, которая применяется к цифровым объектам затрат. CIMA wants students to understand that costing digital objects is very different to costing physical objects. В рамках CIMA мы хотим также вот это принести понимание, что цифровые затраты, они очень отличаются от физических затрат. So, for example, costing a digital book will be very different to costing a physical book. То есть учет затрат, которые необходимы для цифровой книги в цифровом формате, очень сильно отличается от такого же учета для физической книги. Importantly, CIMA will not ask students to calculate the cost of a digital object. Что здесь очень важно понимать, CIMA не будет просить учесть, подсчитать эти затраты в отношении цифрового объекта. But they do expect students to understand the difficulties in doing so. Но ожидается то, что студенты будут понимать сложности, которые связаны с цифровым учетом затрат. And that gives a flavor of a lot of the new digital skills which have come into the CIMA papers. И здесь как раз-таки появляется вот этот набор цифровых навыков, которые и были добавлены в материалы CIMA. We continue to recognize that our students are accountants, they are not IT experts or information technology experts. Мы, конечно, понимаем, что учащиеся и сдающие экзамен не эксперты в области IT. We are not expecting them to understand different types of software or to use different types of software. Конечно, мы не заставляем понимать разные аспекты. Pardon. But we're asking Sorry, that's all right. Okay. But we're asking them to understand how software can help organizations.
То есть они не должны понимать то, что находится внутри этого программного обеспечения, но они должны понимать, как это ПО может помогать отвечать на поставленные цели перед организациями. The second part of digital costing are the features of digital costing itself. Вторая часть — это особенности цифрового учета затрат. This is a very different thing to costing digital objects. Это очень отличается от обычных затрат, которые не связаны с цифровыми продуктами. Digital costing is about using software to create the standard cost card, for example. В рамках цифрового учета затрат мы используем специальное программное обеспечение для создания механизма учета этих цифровых затрат. In the study text, for example, I use the example of an aircraft. Например, в учебных материалах мы используем пример самолета. An aircraft might have 100,000 components. Самолет может состоять из 100 тысяч разных элементов и компонентов. And creating a standard cost card for an aircraft manually can take days or weeks. Если мы будем проводить учет затрат и специальную такую карточку учета затрат вручную, то тогда это займет у нас огромное количество времени. And often, when the process is finished, the data is already out of date. То есть для составления такой сметы понадобится очень много времени. И когда мы завершим этот процесс, то такие данные, на основе которых мы это все сделали, могут уже устареть. So software can be used to speed up the process and make it more up-to-date. Мы можем использовать ПО для ускорения процесса и также обновления, постоянного обновления данных. It can take content in real time from the internet to get more up-to-date prices. Потому что в режиме реального времени мы можем получать данные из интернета. Это также значит, что мы будем получать реальные цены. And it may even be able to determine standard quantities. И также можем здесь определять стандартное количество. So that is what digital costing is, and that is what's covered in the syllabus. То есть вот это и есть цифровой учет затрат, и именно это мы и покрываем в рамках программы курса. So there are two areas. How do we cost digital objects? And also, how can software do the costing for us? То есть здесь есть два аспекта. Почему мы проводим цифровой учет затрат, как мы это делаем, и это было первое. И второе, как мы можем использовать ПО в этих целях. That's what the syllabus says. Let's have a look at what the blueprint says. Это то, что написано в программе курса. А давайте сейчас обратимся к контрольному списку компетенций и посмотрим, что написано там. Here is the blueprint. Вот это и есть наш контрольный список компетенций. Unfortunately, it does give us a small anomaly compared to other syllabus areas. К сожалению, мы здесь видим некоторую аномалию, если мы сравним это с другими аспектами программы курса. The blueprint focuses only on the first area of the syllabus. Вот этот контрольный список компетенций, он обращен только к первому аспекту программы курса. It looks at the difficulties and differences in costing digital products. И здесь мы говорим о потенциальной разнице и сложности при калькуляции цифровых затрат. It doesn't mention digital costing. Но мы не говорим здесь, ничего не говорится в этом контрольном списке компетенций о цифровом учете затрат. CIMA have explained that whilst the syllabus will always stay the same, В CIMA объяснили, что программа курса останется прежней. The blueprint can evolve and change each year. Контрольный список компетенций год от года может также развиваться, добавляться и меняться.
So at the moment, the blueprint focuses on only one of the two areas, but subsequently it may cover both areas. То есть на данный момент в контрольном списке компетенций покрывается только один аспект, но в будущем там должны покрываться оба аспекта, и первый, и второй. However, the study text will cover both areas. Однако в учебных материалах покрываются оба аспекта. Let's have a look at the content of the study text. Давайте как раз-таки посмотрим на темы. The study text starts with costing digital products. Здесь все начинается с как раз-таки учета затрат на цифровые продукты. So it takes examples of electronic books, mobile phone applications, music downloads, etc. Здесь приведены разные примеры. Это электронные книги, мобильные приложения, музыкальные сервисы и так далее. And the objective is to explain how costing those types of products is very different to costing traditional physical products. И основная цель здесь — это объяснить то, что подсчет затрат на вот такие продукты очень сильно отличается от учета затрат на традиционные продукты. So we start by explaining what is a digital product, using those types of products as examples. То есть мы начинаем с того, что здесь объясняется, что такое цифровой продукт, при помощи также вот этих разных примеров, как раз цифровых продуктов. We explain the features of a digital product and how those are different from physical products. Здесь объясняются также особенности цифровых продуктов и то, как они отличаются от традиционных продуктов. So, for example, digital products tend not to have much direct materials, but they do tend to have a lot more overheads. То есть, например, там нет больших затрат на непосредственные материалы, но много также сопутствующих побочных затрат. Once students understand what a digital product is, we then try to move on to why is it difficult to cost such products. И после того, как у учащихся уже появляется понимание того, что такое цифровой продукт, мы переходим уже к учету затрат на цифровые продукты. So such products have very little marginal costs. У этих продуктов очень небольшие маржинальные затраты. And they have longer lives than traditional products. И цикл их жизни и функционирование намного дольше, чем у традиционных продуктов. They have a lot more ongoing costs than traditional products. Но у них также намного больше затрат, которые появляются по мере их использования по сравнению с традиционными продуктами. For example, they may need to be updated and maintained for many more years than a physical product. Например, какие-то цифровые продукты необходимо обновлять и поддерживать их функционирование намного дольше, чем, например, когда это касается традиционных продуктов. So we then move on to how the cost of a digital product might be classified. И потом мы переходим уже к тому, как можно классифицировать учет затрат на цифровые продукты. Remember that students will not have to calculate the cost of a digital product, but they may have to explain how it differs. Помните, что студентам не нужно будет именно подсчитывать эти затраты, но, возможно, им необходимо будет объяснить, как это сделать. The classification of costs will hopefully help them do that. И мы надеемся, что классификация этих затрат как раз-таки поможет им в этом объяснении. Because digital costs are costed different, the digital products, are costed different, it means that the decision making on digital products is very different. Учет затрат на цифровые продукты происходит по-другому, и это означает, что это также влияет на процесс принятия решений. So we finish in the study text by examining how digital products have an impact on decision making. И поэтому в рамках вот этих тем мы завершаем здесь тем, что мы говорим о последствиях таких продуктов на решение, краткосрочные решения. So for many students and tuition providers, very little here will be new to them in terms of what they use in their daily life.
На самом деле для многих учащихся и также поставщиков образовательных услуг здесь не будет очень много нового по сравнению с тем, с чем мы все сталкиваемся каждый день. There's very little new terminology, and they don't need to know the details of what digital products or how digital products might be costed. Здесь немного новой терминологии абсолютно, и нам не нужно узнать все детали в отношении того, как происходит учет затрат на цифровые продукты. And this is our first new digital skill within the P papers. И в рамках наших экзаменов, профессиональных экзаменов P, это первый цифровой навык, который будет проверяться. So we followed the journey from the syllabus to the blueprint to the study text. Let's next look at how this might be examined in an exam question. Мы с вами прошли этот путь от программы курса к списку, контрольному списку компетенций и потом, соответственно, к темам. И сейчас давайте посмотрим непосредственно уже на аспект вопросов на экзамене. So this is an example question taken from the CIMA aptitude question bank. Это пример вопроса, который был взят из базы данных вопросов, которые используются в рамках экзаменов CIMA. It's a multiple choice question where students must select the one correct answer. У нас здесь есть несколько вариантов ответа на вопрос. Из этих вариантов студенты должны будут выбрать один правильный ответ. The question looks at the features of digital products. Здесь мы с вами смотрим на особенности цифровых продуктов. So it asks which of the following is true of a digital product. То есть здесь задается следующий вопрос. Какие утверждения из перечисленных ниже с большей долей вероятности справедливы в отношении цифрового продукта? Looking at the options, the first option suggests that marginal costing will be the most appropriate system. И здесь мы рассматриваем разные варианты ответов. Первый, маржинальный метод учета затрат будет наиболее приемлемой системой калькуляции затрат. So we can see that this builds on their previous costing knowledge. То есть мы понимаем, что это основано на предыдущих знаниях. So they need to understand marginal costing, absorption costing, and activity-based costing, and consider how would they apply to digital products. Учащимся необходимо понимать, что такое маржинальный метод, попроцессный учет затрат, также метод полного поглощения затрат, и, основываясь на этой информации, уже принимать решения. The options here mention marginal costing, activity-based costing, standard costing, and throughput accounting. Здесь мы видим, что упоминается попроцессное калькулирование затрат, нормативный метод калькуляции и учет пропускной способности. And we are asked which of those apply to digital products. И нам следует ответить на вопрос, что из этого относится к цифровым продуктам. So the first option will not be true because digital products tend to have very small marginal costs. Первое здесь неверно, потому что, как я уже сказал, у цифровых продуктов очень маленькая маржинальная затрата. Once we have delivered an electronic book to the market, the cost of delivering one extra electronic book is very small. То есть, если мы уже выпустили одну, например, электронную книгу на рынок, то потом, чтобы доставлять и дальше рассылать эти электронные книги, у нас уже не будет каких-то больших затрат. Looking at the third option on standard costing is unlikely to apply to digital products. А если мы посмотрим здесь на третий вариант, нормативный метод калькуляции затрат, это также не будет применимо, скорее всего, к цифровым продуктам. Because these products are rarely standardized. Потому что эти продукты очень редко стандартизированы. And on the final option on throughput accounting, И последняя здесь опция – это учет пропускной способности. this relies on having lots of direct materials, which digital products tend not to have. Здесь, конечно, будет, скорее всего, связано именно с материалами, а у цифровых продуктов этих материалов очень-очень мало, почти нет. So the correct answer here is the second option on activity-based costing. Поэтому правильный ответ здесь второй – это попроцессное калькулирование затрат. These digital products will have lots of activities
and therefore there will be a lot of cost drivers associated to digital products. У нас будет очень много разных процессов, связанных с этим цифровым продуктом, и поэтому также будет очень много драйверов затрат. So activity-based costing will remain very relevant for digital products. То есть процессное калькулирование затрат является очень актуальным именно для цифровых продуктов. Hopefully this illustrates the level at which students will be examined. Надеюсь, вот на этом примере достаточно понятно тот уровень, на котором будут тестироваться студенты. This isn't a calculation, it simply tests, do they understand why digital products are different from physical products. То есть здесь, как вы видите, не требуется никаких подсчетов, а требуется продемонстрировать понимание того, как цифровые продукты и чем отличаются от традиционных продуктов. And that is the first new element on digital costing. Это первый новый элемент, аспект учета цифровых затрат. The second element is on digital costing itself. Второй элемент касается непосредственно самого цифрового учета затрат. Remember that this is in the syllabus, although it isn't mentioned in the blueprint. Это то, что находится в программе курса, но не покрывается в рамках контрольного списка компетенций. Because it's not in the blueprint, it's less likely to be examined in the short term. И так как этого нет как раз-таки в контрольном списке, скорее всего, маловероятно, что это будет также на экзамене в краткосрочной перспективе. But it is in the syllabus, so it will be examined at some point. Но так как все-таки этот аспект находится в программе курса, то в какой-то момент он также появится и в уже экзаменационных упражнениях, заданиях. It isn't a big area, it's unlikely to be an important area. Это не очень крупный, большой аспект и не такой прям важный аспект. So the study text covers it very briefly. Поэтому видите, что тем здесь не очень много. So it simply explains what is digital costing and what are its features and benefits. А здесь объясняется, что такое цифровой учет затрат и какие у него есть характеристики и преимущества. So we explain how software can be used to create standard cost cards, much quicker to produce than doing those manually. То есть мы просто объясняем, как, например, можно использовать программное обеспечение для составления сметы в автоматическом режиме вместо того, чтобы делать это вручную. И таким образом, как мы можем сэкономить время. We would suggest that students cover this material even though it isn't in the blueprint, just to ensure that they have got full syllabus coverage. Мы предлагаем учащимся все-таки ознакомиться с этим аспектом тоже, несмотря на то, что его нет в контрольном списке компетенций, но тем не менее мы хотим, чтобы студенты максимально освоили именно программу курса. And let's have a look at a sample question on digital costing. И давайте сейчас с вами посмотрим на пример вопроса о цифровом учете затрат. So the question asks, which of the following is not likely to be a benefit of digital costing? Здесь нас спрашивают, что из перечисленного с большей долей вероятности не будет являться преимуществом системы цифровой калькуляции затрат. And from the range of options, we can see that the correct option here will be the third option. И здесь правильный вариант ответа – это вариант номер 3. So the first option is true. If we use software, the information that's dragged from the internet is more likely to be up to date. Первое утверждение здесь верно. Информация о калькуляции затрат является более актуальной, если мы ее берем в режиме реального времени из интернета. Digital costing systems can typically cope with higher volumes of components and elements of the standard cost card. С системой калькуляции затрат мы можем работать с большими объемами элементов и с большим объемом информации и составлять из них смету. On the final option, the costing system typically will be cheaper to operate because it's more efficient and quicker to produce the standard cost card. Что касается последнего, также расходы на использование системы калькуляции затрат будут ниже, чем расходы на нецифровые системы.
But because we have more detail and more specifics, it's likely that the number of cost drivers will either stay the same or more likely increase. Но также у нас здесь очень много разных аспектов, и, скорее всего, количество драйверов затрат здесь или останется на том же уровне, или даже скорее увеличится. So the third option is unlikely to be a benefit of a digital costing system. Поэтому третий ответ здесь подходит, и это как раз-таки не является преимуществом системы цифровой калькуляции затрат. So that is the two areas that are new to the syllabus on digital costing. Firstly, how do we cost digital objects? And secondly, how can we use software to do the digital costing? То есть вот эти вот основные аспекты, как раз-таки касающиеся цифровой калькуляции затрат. Первое – это как мы будем использовать эту калькуляцию, и второе – это какое программное обеспечение мы можем для этого применять. Before we take questions on this topic, I recognize that in Russia you don't cover the operational case study. Перед тем, как мы начнем отвечать на вопросы, я знаю, что в России мы не затрагиваем операционную часть, операционный аспект. However, my discussions with the examination team and CIMA have indicated that a lot of this new digital costing area lends itself better to the operational case study. Но я также обсуждал этот вопрос со своими коллегами из CIMA, и мы понимаем, что вот то, что мы сегодня обсуждаем, также очень связано с анализом практических ситуаций, хотя, вот как я уже сказала, в России это не покрывается. It's easier for students to explain the benefits in a written answer than it is from a multiple choice question. И студентам намного иногда проще все объяснить, если они будут писать ответ на вопрос, а не просто выбирать и понять все, что происходит, а не просто выбирать из предложенных вариантов. The questions I've illustrated show the level of questions which might be asked in a OT exam question. Те вопросы, которые мы демонстрируем, как раз-таки показывают тот уровень, который будет проверяться в рамках экзаменов. But I thought it might be useful to briefly illustrate how this would be applied in the case study. Но я также думаю, что было бы полезно продемонстрировать, как то же самое можно делать в рамках анализа практических ситуаций. So here is the question in the sample paper for the operational case study. То есть вот, например, давайте посмотрим. Это образец задания в рамках анализа практических ситуаций. So in the pre-scene information, students worked as accountants for a fitness gym. У нас есть какая-то уже заданная информация, ситуация. Студенты пробовали себя в роли бухгалтеров фитнес-клуба. And following a recent acquisition, the company had acquired a new mobile phone application. И этот спортивный клуб, спортивная компания также приобрела новое мобильное приложение. In the examination, the students were asked a question about the application itself. И в рамках экзамена студентам был задан вопрос касательно вот этого самого приложения. So, for example, they were asked to explain the type of costs that would be expected in operating the application. То есть, например, их просили пояснить, какой тип затрат можно ожидать в связи с запуском новых приложений. And students were then expected to use the classification of costs that they saw in the study text. И таким образом студенты должны были использовать классификацию, которая была закреплена вот в темах, которые уже были озвучены. So this is testing. Do they understand how digital products differ from physical products? То есть здесь мы тестируем понимание того, насколько, как цифровые продукты отличаются от традиционных продуктов. So the types of costs on screen are likely to be more significant and potentially different to those of physical products. То есть те категории затрат, которые мы сейчас видим на экране для цифровых продуктов, они, конечно, очень сильно отличаются от того, что мы видели касательно традиционных продуктов. So there's very few prime costs
Здесь очень мало начальных затрат, but there's more infrastructure and support costs. но здесь больше затрат, связанных с инфраструктурой и поддержкой функционирования. This is in the operational case study sample paper. И это как раз-таки закреплено, такое задание может быть в анализе практических ситуаций в рамках экзамена. But similar questions could appear in the managerial case study. Но такие же вопросы могут появляться и в экзамене по практике управления. It hopefully illustrates that a lot of these new digital areas are more applicable to written type questions than they are to OT type questions. И я надеюсь, это вот как раз-таки показывает то, что эти аспекты могут также подниматься в разных типах и форматах вопросов. And that is our first new digital area, that is the digital costing. Это наш первый цифровой аспект, касающийся цифрового учета затрат. Now might be a good time if anyone has any questions on these to enter some of the questions in the chat panel, and I'll do my best to answer them. И я думаю, сейчас как раз очень хорошее время для того, чтобы вы смогли задать свои вопросы. Вы можете сделать это в чате, и я попытаюсь всячески на них ответить. Пожалуйста, если есть вопросы, пожалуйста, напишите их. Maybe we'll give it one more minute, and if there's no questions, we'll move on. Давайте еще минутку подождем, мало ли, все-таки, может быть, у кого-то появится вопрос. Если вопросов не будет, то тогда мы перейдем к следующей нашей теме сегодня. Анна, проверьте, пожалуйста, ваш чат-бокс. Там у вас сообщения. Должно быть только для вас. Сейчас, одну минуточку. Я просто, к сожалению, не вижу. У вас нет отдельных сообщений для вас? Смотрите, уважаемый присутствующий, пожалуйста, пишите ваши вопросы в панель questions. У нас нет панель чат. И я буду пересылать эти вопросы Ане, и она адресует их Полу. Первый вопрос. Сколько предполагается вопросов по цифровым технологиям на экзамене? So the question is the following. We have a question. How many of the digital technologies will be included into the digital exam? Within P1, there are 3 new areas, and you should expect to see at least 2 of those being examined across the 60 questions in the P1 examination. В рамках P1 у нас есть 3 новых аспекта, и, по крайней мере, 2 из них будут тестироваться в рамках экзамена, который состоит из 60 вопросов и аспектов. Еще один вопрос. Какова классификация цифровых затрат? Перешлите, пожалуйста, основные. The second question is, what is the classification of digital costings, and could you name and mention the main ones? Well, these are the ones that are still on screen, actually. So we've split them up into 4 categories: functional, administrative, infrastructure, and IT support. Как раз-таки классификации сейчас выведены на экране, и это 4 основных категории. Это функциональные затраты, административные, инфраструктурные и IT-поддержка. So we're going beyond production costs and moving into a lot more of the support type costs. То есть мы выходим за рамки производственных затрат и больше идем в сторону затрат на поддержку функционирования этих продуктов. Functional costs will include things like design. А что касается функциональных затрат, это такие затраты, которые связаны с созданием, с конструкторскими какими-то особенностями.
Administrative costs will include elements such as the payment mechanism within mobile phone applications. Административные — это, например, механизмы оплаты в рамках мобильных приложений. Infrastructure costs will involve dealing with different platforms such as iOS or Google Android. Далее, инфраструктурные касаются разных платформ, например, таких как iOS и Google Android. And IT support costs will be elements such as ongoing maintenance and testing. И IT-поддержка — это как раз-таки поддержка функционирования этих продуктов и также тестирование. All of these are well explained in the study text. И все это также раскрывается, объясняется в темах. Следующий вопрос. Должны ли студенты понимать, как следует тестировать ПО? Next question. Should students understand how a software should be tested? We will see later on that they need to understand the benefits of software, but they don't need to be familiar with any particular software package. Мы позже также с вами посмотрим и поймем, что им необходимо понимать преимущества программного обеспечения, но им не обязательно понимать именно то, что находится внутри его. Можно ли пояснить, какие конкретно затраты попадают в каждую категорию? Could you elaborate on the specific costs that fall within each of these categories? I'd have to get the text. I've tried to do that already. So functional costs, as I said, will be design costs. Я на самом деле уже пояснял, но давайте попробую сделать это еще раз. Например, функциональные затраты, они касаются создания, то есть разработки продукта. Administrative costs will be cost involved in ensuring that the product works properly for the consumer. Административные — это касается того, чтобы касается затрат, которые необходимы для того, чтобы продукт правильно функционировал, когда он находится уже у потребителя, у пользователя. Actually, if I can, if I can share my screen a little bit. Сейчас попытаюсь показать вам свой экран. Here, so hopefully on my screen, I've got a here's what we've got in the study text, and it explains in the study text what are the infrastructure costs and what are the functionality costs, although I recognize that this is in English and it may not be that much. На самом деле, вот у меня как раз здесь есть описание того, что находится в темах, непосредственно вот этот текст, да, что такое функциональные затраты, инфраструктурные и так далее. К сожалению, текст на английском, то есть, возможно, кто-то сможет прочитать, кому-то будет сложнее. Где и когда можно приобрести учебники на русском языке? When and where we can buy the course books in Russian? I don't know, to be honest. That might be a question that we'll have to go back to CIMA with. I'm not sure. Честно говоря, я не могу сейчас ответить на этот вопрос. Нам необходимо будет эту информацию согласовать с CIMA. It should be very, very soon. Я думаю, что это случится вот в самом ближайшем будущем. Давайте двигаться дальше. Мы сейчас починим чат-бокс. So we can move on. So we can move on? Yes? Okay, let's move on to here is the second syllabus area in which digital skills come into CIMA P1. Следующий аспект — бюджетирование в рамках программы курса P1. So again, we begin with the syllabus, and the syllabus explains that it wants us to describe the technologies which can improve budgeting. Снова переходим к нашей программе курса, и здесь мы говорим об описании технологий для оптимизации составления бюджетов. That sounds like a large, challenging subject.
Это выглядит как будто бы очень сложный аспект. But thankfully, the syllabus narrows it down and says that what it is actually interested in is big data analytics. Но здесь основной фокус — это аналитика больших данных. The blueprint, again, gives us more details. И снова в контрольном списке компетенций мы можем уже видеть подробности. It looks like a lot, but the first and the final topic, I believe, are already in the existing P1 syllabus. Выглядит, конечно, как будто бы здесь очень много информации, очень большой объем, но я думаю, что вот первая тема и последняя, они уже находятся в программе курса P1. So sensitivity analysis, for example, is already examined in the existing P1 exam. То есть анализ чувствительности, например, он уже используется в существующем экзамене. On the final topic, most of the topics are already examined, but beyond budgeting is new to the syllabus. Большинство также тем, которые в последнем аспекте здесь рассматриваются, также, в общем-то, они уже присутствуют в существующем экзамене. So from a digital point of view, it's really about the middle or the second part of the blueprint. Поэтому с цифровой точки зрения это вот как раз-таки вторая часть контрольного списка компетенций. So this is about using data and the problems that using new types of data might give to an organization. Но здесь мы говорим больше об использовании данных и о тех типах новых проблем, которые могут возникнуть у организации в связи с использованием этих данных. Let's have a look at what the study text covers in this new area. И давайте сейчас посмотрим здесь также на темы. The study text begins by explaining the traditional sources of data, such as sales reports and government reports, and where an organization might get data from. Здесь мы говорим о традиционных источниках данных. Это первое, это какие-то отчеты о продажах, финансовые отчеты, также правительственные отчеты, то есть те ресурсы, откуда эти данные можно взять. It then explains the growing importance of what the industry is calling big data. Второе, здесь это объясняется значение и важность того, что мы сейчас называем большие данные, big data. So it explains what big data is and where we might get it from. Объясняется, что такое большие данные и откуда мы их можем получить. So this means using social media, it means using our customer reports, using competitor announcements, etc. То есть здесь это касается социальных сетей, каких-то отчетов, аналитики, метрики и так далее. But a lot of it is about using consumer data that they make available about their tastes, their preferences, their changing needs. Но здесь больше все-таки касается все именно потребностей клиентов, аудитории и также изменения этих потребностей. With the growth of the internet, consumers are more regularly giving away their information to websites. Мы видим, конечно, рост и распространение интернета, естественно, сети, и мы видим, что потребители и пользователи сами дают все больше и больше информации о себе. The syllabus wants to test how can this improve an organization's budgeting. И в рамках программы курса мы обсуждаем как раз то, как вот эта ситуация может помочь нам улучшить состояние бюджета организации, бюджетирования. The study finishes with what are the benefits and the problems of using such data. Но здесь мы также обсуждаем, какие есть проблемы и преимущества, связанные с использованием таких данных. So again, we have started with the syllabus, used the blueprint, and then created a study text which is consistent with what the syllabus and the blueprint require from students. Снова мы идем по тому же пути здесь. Это сначала программа курса, потом контрольный список компетенций, и потом уже темы, которые превращаются уже потом в вопросы, на которые должны будут отвечать студенты. Let's again look at how this might be examined in an examination question. И давайте снова с вами посмотрим на примеры вопроса о бюджетных данных.
So the question asks us, which of the following is most likely to be true of big data? Снова нас спрашивают, какие утверждения с большей долей вероятности справедливы в отношении больших данных. And the first option is the correct option. И первый вариант ответа – это как раз-таки правильный ответ. Much of the data that is out there will be freely available. Consumers are typically willing to give their information away for free. Большие данные действительно можно получить дешевле, потому что, как я уже сказал, потребители и пользователи сами очень часто бесплатно сообщают данные о себе. The other options are all likely to be false. И остальные опции здесь, остальные варианты ответов не верны. So within P1, students are really being asked to understand what big data is. То есть в рамках вот этого аспекта студенты действительно должны продемонстрировать свое понимание того, что такое большие данные. We will see later on that big data also appears in CIMA P2. И мы потом увидим, что вопрос, связанный с большими данными, также появляется в CIMA P2. But in P2, we concentrate more on the strategic benefits of using big data. Но здесь мы также говорим о стратегических преимуществах в рамках использования больших данных. But that is the second of our new digital skills coming into CIMA P1. Это второй аспект, связанный с новыми цифровыми навыками, которые были включены в экзамен CIMA. Perhaps we should take some questions on this second area. Я думаю, можно как раз сейчас задать вопросы, касающиеся вот этого второго аспекта. Paul, can you see the question? It's in English, actually. If I go into the chat panel, is it? I can't, sorry, no. No, I can read it. Okay, Paul, sorry. could you confirm the exclusion from the P1 syllabus of GIT, quality costs, environmental costs, mixed yield variances for materials and labor? Yes, most certainly, yes. All of those things have definitely disappeared from the CIMA P1 syllabus. In terms of the mix and yield variances, we still have sales mix and quantity variances, but we certainly don't have any variances for materials or labor. But yes, all of the quality costs and all of the environmental costs have gone. I will just translate very briefly. Вопрос был. Пол, можете ли вы подтвердить исключение из программы курса P1 следующего: GIT, затраты на качество, экологические затраты, также вариативность на материалы и труд. Действительно, да, это точно вот затраты на качество и экологические затраты были исключены. Что касается микс и также вариативности доходов на материалы, затрат на материалы и труд, это еще точно нужно уточнить, но первые точно были исключены. So next question, also in English. To your mind, Kaplan's book, complete and perfect? Question mark. Will Kaplan's book be changed on the nearest session CIMA or this year because of digital skills? Yes, we've already updated the syllabus or the study text. So it took me 7 or 8 months to write the text, and it has been fully checked by both CIMA and the exam team. Sorry, how long did it take you? It took me about 8 months, so it's a 8 months. Yeah, that's to update it. Thank you. I'll translate. Второй вопрос, перевожу на русский. Думаете ли вы, что материалы книги Каплан полные и действительно соответствуют требованиям? Будут ли они меняться в рамках следующей сессии CIMA в этом году из-за цифровых навыков? Да, действительно, я думаю, что они полные, и у меня заняло это 8 месяцев, чтобы, соответственно, сделать обновление, и, в общем-то, все было проверено, и все должно быть в порядке. Next question. Go on, sorry, yes. We'll go to the next question. Sorry, I interrupted you. No, I was just going to follow up on that previous one to explain that
The examiner asked us to add some new things, and CIMA asked us to add some new things. So we're very confident that it is complete in terms of what will be examined and what CIMA think is consistent with the syllabus. Что касается вот этих материалов, ответьте также на второй вопрос. Сотрудники СИМА очень внимательно смотрели на эти материалы, просматривали их. Также экзаменаторы очень внимательно их проанализировали. И мы действительно уверены в том, что они содержат полную информацию о том, что будет тестироваться в рамках экзаменов. Next question, the third one. What is the budget stress testing? Stress testing is a bigger version of sensitivity analysis. Стресс-тестирование — это такая вариация анализа чувствительности, если так можно сказать. It looks at whether an organization could cope with a large unexpected event, such as the loss of a customer. И здесь анализируется, насколько организация сможет справиться с какой-то очень тяжелой ситуацией, например, с такой, как потеря клиента. It's almost like a worst case scenario for an organization. И это такой самый ужасный сценарий, так называемый, для организации. It is new to the P1 syllabus. И это действительно новый элемент в программе курса P1. Следующий вопрос. The next question. So a user cannot understand how the software works, but he or she should understand whether it satisfies the product for the cost calculation of the company. Sorry, I'll just rephrase it. Sorry, it's on my side. I think I understand. I think they're asking. They need to understand how it helps, but not what it does, and I think that is correct. Yeah. So students need to understand that software can make things better, but we don't have to understand how the software does that. Да, действительно, в ответе вот на последний вопрос пользователь действительно может не понимать, как сама программа работает, но должен понимать функции и, соответственно, да, насколько эта программа отвечает требованиям и нуждам, потребностям компании и организации. Next question also concerns the stress testing, whether it is explained in the course book what a stress testing is. Yes, and there are examples with both calculations. So maybe here's an organization, it loses a customer, what will be the impact on the profit? Да, действительно, в учебнике объясняется, что такое стресс-тестирование, и там есть примеры, например, касающиеся учета и калькуляции, то есть какие будут последствия, например, если компания теряет клиента. But there are also examples of different types of stress, such as maybe being attacked by a computer virus or by people who want to cause damage to your organization. Но там также содержится и объяснение типов этих разных стрессовых ситуаций, например, связанных с заражением компьютера каким-то вирусом или какой-то ситуацией, когда кто-то пытается нанести также ущерб, вред организации и так далее. One of the key stress tests is whether an organization will have enough cash to survive long enough until the stress disappears. Один из самых главных таких показателей этого стресс-тестирования — это количество денег наличных в организации, в компании, чтобы их было достаточно, чтобы компания смогла пережить вот эту стрессовую ситуацию и, соответственно, дальше продолжать свою деятельность. Еще вопросы? Можем продолжать? Yes. So we'll go to the next. So we should probably continue. Yes. So the final new digital element of CIMA P1.
Это последний элемент, который мы будем обсуждать в рамках программы курса P1. So in decision making, we have to know how data and technology can make decision making better. В рамках принятия решений мы должны понимать, как данные и технологии могут помочь нам усовершенствовать процесс принятия решений. I think this element explains how the blueprint is so useful now for students. И я думаю, здесь вот мы как раз можем увидеть то, насколько контрольный список компетенций полезен для студентов. I don't think the syllabus is very clear, but the blueprint is very clear. Лично, на мой взгляд, программа курса не настолько все понятно объясняет, но как раз-таки в контрольном списке компетенций все объясняется очень доступно. So the syllabus explains exactly what is needed. It's about how can computers and spreadsheets make these decisions easier, and it gives examples of the types of decisions we might be looking at. То есть и как раз-таки здесь в контрольном списке компетенций объясняется, как компьютеры, таблицы и другие инструменты могут помочь при принятии решений, и как, соответственно, это можно интегрировать в этот процесс. И также типы принятия решений. Let's have a look at what's in the study text on this new area. Давайте сейчас посмотрим на список тем этого нового аспекта. So the syllabus explains the benefits of using software without touching on any particular software package. Первое. Здесь объясняются преимущества использования программного обеспечения без указания какого-либо конкретного ПО. The second element on visualization of data already exists in the existing P1 syllabus. Второе. Здесь визуализация данных. Этот аспект уже существует в нынешней программе курса P1. But we finish by looking at the downsides or the disadvantages of using software. Далее у нас здесь идут недостатки использования программного обеспечения. And how non-financial data can be incorporated into decision making. И четвертое здесь – это роль нефинансовых данных при принятии решений. So to reiterate, we're looking at how software can help, but not what the software does. То есть мы смотрим на то, как программное обеспечение может нам помочь при решении каких-то проблем и при принятии решений. Hopefully a question will illustrate this. Надеюсь, что сейчас мы посмотрим на вопрос и станет понятнее. So here is a sample question asking us which of the following is true about using software. Здесь нас также спрашивают, какие из ниже перечисленных утверждений справедливы в отношении использования ПО при принятии решений. Notice how we haven't mentioned any particular type of software, we're just referring to software in general. То есть обратите еще раз внимание, что здесь мы не говорим о каком-то конкретном типе ПО, мы просто говорим о ПО в общем. The first three options will all be false. Первые три варианта ответа здесь неверные. So off-the-shelf packages, such as using Microsoft packages, won't fully meet an organization's needs because they're not personalized to the organization. То есть готовые программные пакеты, такие как, например, пакеты Microsoft, не могут в полной мере удовлетворить потребности бизнеса, потому что они не кастомизированы и не знают, что нужно бизнесу. The second option, software can only work with the data that's given. If the data isn't there, then the software won't be able to fill in the gaps. Далее, программное обеспечение не может компенсировать какие-то недостающие данные, если их нет. On the third option, it says that it takes longer. Well, actually, we would expect software to make the process quicker. Далее, на самом деле, ПО должно ускорить процесс, а не наоборот, как значится в нашем варианте ответа. But software can be quicker and easier to create charts and graphs, so the final option is correct. Но последний вариант правильный, как я уже сказал, и также ПО может позволить легко визуализировать и составить графики и диаграммы. And I again want to stress how we are not testing their IT knowledge. We're looking at this from an accountant's perspective and
and seeing how software can make the accountant's job easier. И снова я хочу здесь подчеркнуть, что мы не тестируем какие-то IT-знания, а мы смотрим на просто понимание функций ПО тех, кто работает непосредственно в бизнесе с клиентами, чтобы упростить жизнь и сделать процесс легче. And those are the new areas to CIMA P1. I have a final slide that explains there are some other new things for CIMA P1. И это последнее, в общем-то, нововведение в CIMA P1. И у меня есть еще один слайд на эту тему, вот последний. И здесь я как раз-таки прописал прочие новые области в рамках P1. These elements have no real digital elements, and therefore I haven't included them in this presentation. Вот эти новые аспекты, они не включают в себя цифровые какие-то области, именно поэтому мы вынесли их отдельно. And that brings us to the end of the P1 element of this presentation. So again, maybe we should open it up for any final questions on CIMA P1. И таким образом мы с вами подошли к концу первой части касательно P1. Сейчас также можно задать вопросы, которые у вас еще остались. Я зачитаю и попрошу Пола ответить на те вопросы, которые вы писали в ходе нашей презентации. So, Paul, we already have a couple of new questions. Okay, cool. Yes, the first one is, so you're basically, the stress testing is a new topic, is that correct? It is new, yes. Да, что касается стресс-тестирования, я задала вопрос про тест-тестирование. Стресс-тестирование — это действительно новая тема. Next question. Where can we see the sample questions that are now being discussed? Maybe you've already mentioned that. I'm sorry, but I've just connected, so maybe you could repeat it. They will be available through cimastudy.com. Следующий вопрос. Я спросила, где можно посмотреть вопросы-примеры. Они будут скоро доступны на сайте cima.com. Next question. What types of the non-financial information are being tested within CIMA? It's very simple information. It's, for example, if we are looking at a make or buy decision. Следующий вопрос. Какие виды нефинансовой информации рассматриваются в рамках CIMA? Пол отвечает, что это довольно-таки такая незамысловатая, простая информация. Например, вопрос о том, чтобы что-то сделать или купить. Traditionally, we only looked at this from a financial point of view and decided which was cheaper. Was it cheaper for us to make it, or was it cheaper for us to outsource the production? То есть обычно мы рассматриваем этот вопрос с финансовой точки зрения. Проще нам и дешевле ли что-то самим сделать в рамках организации или компании, или вывести это на аутсорс. But now we want students to recognize that there will also be questions regarding the quality of the product, the impact on customers, the delivery times, etc. Но сейчас мы еще включаем такие аспекты сюда, как качество продуктов, влияние на клиентов, доставка и так далее. I think this is something that lends itself better to the case study than it does to the OT questions. И я думаю, что здесь даже больше можно это рассматривать в рамках анализа практических ситуаций. So next question. So far, it's the final one. Which section of the course book describes all the types of the non-financial information for CIMA? It's attached to each relevant decision. So in chapter 10, we look at make it buy decisions. In chapter 11, there's break even. And chapter 12, there's linear programming. And each of those have their own non-financial information. So probably chapters 10, 11, and 12. Эта информация, она как бы проходит таким сквозным образом через несколько глав касательно соответствующих решений. Скорее всего, нужно смотреть на главу 10, главу 11 и главу 12. Okay, so we can probably continue because there are no other questions left in the chat box.
So we shall move on to CIMA P. И сейчас мы с вами переходим к программе курса P2. So this is advanced management accounting. So it will build on some of the skills from P1 and add some new elements. А здесь мы как бы двигаемся вперед, и мы здесь также с вами увидим некоторые элементы из P1, но с добавлением новых элементов. The first element is in CIMA P2B, where we look at capital investment. И первый элемент здесь касается капитальных инвестиций в рамках программы курса P2. And we want to look how data management can improve capital investment decisions. И мы хотим посмотреть то, как использование данных также могут повысить качество принятия решений при капитальных инвестициях. So the syllabus tells us that students need to be aware about the sources and integrity of data. И здесь в рамках программы курса P2 нам говорится, что студенты должны знать и понимать все об источниках и целостности данных. The blueprint expands on that and explains exactly what is required. И далее снова смотрим на контрольный список компетенций и видим объяснение того, что именно здесь требуется. So we can see that the syllabus blueprint tells us that we want to understand the benefits, costs, and problems with high quality data. То есть здесь мы видим, что необходимо уметь определять преимущества, затраты и проблемы, связанные с сбором, анализом и другими операциями, связанными с высококачественными данными. And this helps us generate the content for the study text. И это помогает нам также, соответственно, составить темы. So we have what are the benefits and costs of collecting the data. И у нас здесь есть также сбор, анализ и представление высококачественных данных, преимущества и затраты. And then with the problems with the data, we split that up into two parts. Firstly, we have what are the problems, what are the concerns, and also what are the controls we might overcome those concerns. И здесь мы видим также проблемы, связанные с аспектами выше. И здесь у нас есть несколько категорий проблем. Это какие это проблемы, первое, какие механизмы контроля существуют этих проблем. The controls aren't mentioned in the blueprint, but it's something that the exam team asked us to include. Механизмы контроля не содержатся в контрольном списке компетенций, но команда экзаменаторов попросила нас также включить сюда этот аспект. It shows that the exam team influenced the output of the study text. Это значит, что команда экзаменаторов также влияет на то, что потом появляется в темах. Within the study text, the students will be introduced to some new terminology which they may be less familiar with. И здесь вот в этих темах студенты могут столкнуться с новыми терминами, с которыми, возможно, они раньше не сталкивались. Возможно, это будет новая для них информация. Here are some of the key examples. Вот такие основные примеры. So we talk about collaborative working as one of the key benefits of new software. Мы говорим о совместной работе как об одном из главных преимуществ программного обеспечения. The downsides are the cost of the licenses and the ongoing maintenance for data software. Мы также говорим о затратах и о негативной стороне, связанной с лицензированием и обслуживанием программного обеспечения. In terms of problems, they get introduced to the idea of hacking and viruses. Когда мы говорим о проблемах, здесь у нас появляется аспект также хакеров, это взломы и вирусы. And we can see some new controls on things like data encryption and firewall. И мы можем видеть также несколько новых механизмов контроля. Это касается шифрования данных, брандмауэра и обеспечения непрерывности деятельности. Again, remember that we recognize that these are accountants and not IT experts. И снова подчеркиваю здесь, мы не требуем ни от кого каких-то специфических IT-знаний.
So they don't need to understand different types of viruses or different types of firewalls. They just need to understand the general principle of what a virus is and what a firewall might be. Мы не требуем понимания и знания типов вирусов, типов браунмайеров и так далее. Мы просто хотим, чтобы здесь требуется, чтобы студенты понимали, что это такое. Many students might already be familiar with these terms from their workplace, and it may therefore be less challenging than it first appears. Для некоторых это может быть уже довольно знакомая информация, с ней студенты могли познакомиться на своем рабочем месте, и для кого-то это будет на самом деле не так сложно. Let's have a look at how this might be examined by looking at a sample question. И сейчас давайте с вами посмотрим на примеры вопросов. So in the first sentence, it explains that controls are useful, and the requirement is going to ask them to match controls to risks. Здесь у нас первый вопрос. Объясняется то, что механизмы контроля являются очень полезными, и просит сопоставить механизмы контроля с рисками. So on the left-hand side, we have potential risks, and on the right-hand side, we have potential controls. То есть вы видите, слева у нас находится колонка рисков, а справа механизмов контроля. So please notice that there's no technical jargon here. There's no particular types of virus or firewall software that they need to be familiar with. Снова здесь нет никаких технических сложных данных, никаких конкретных вирусов или каких-то конкретных механизмов контроля, просто общее представление, общая информация. They just need to be able to match the control to the risk. Здесь просто необходимо правильно сопоставить риск с механизмом контроля. So firewalls will reduce the risk of hacking. Соответственно, брандмауэр сокращает риск взлома. Data encryption reduces the risk of electronic eavesdropping. Шифрование данных снижает вероятность электронного перехвата информации. And improved network design reduces the risk of computer hardware malfunction. И проектирование сети правильное сокращает риск плохой работы компьютера. So these are new digital elements. There are some new digital terms, but we are not testing their detail. То есть вы видите, здесь некоторые новые цифровые элементы, некоторые новые цифровые термины, но мы снова не тестируем IT-знания. And that is the first new CIMA P2 area. So again, maybe we should pause at that point and open this up for any questions that attendees might have. И на этом первая область, связанная с нововведениями в программе курса P2 завершена. И сейчас мы готовы ответить на вопросы. Я зачитаю несколько вопросов, которые у нас появились в ходе презентации. Первый вопрос. Можно ли перечислить типы нефинансовой информации сейчас? So, Paul, the first question. Could you list now the types of non-final information? Non-financial information. Oh, for P1 again. There's no definitive list for this. This would expect students to consider a wide range of stakeholders. So they should be thinking about the impact on customers, employees, and the wider general public or community. На самом деле, в ответе на первый вопрос у нас нет какого-то конкретного списка вот этой нефинансовой информации. И здесь есть весь спектр всех заинтересованных лиц, которые принимают участие в процессе. Это касается клиентов, сотрудников, ну и, соответственно, других также участников. Следующий вопрос, зачитаю сначала на русском. Преимущество совместной работы, то, что было на слайде, это про одновременный доступ нескольким пользователям к одним и тем же данным. So, Peter, on your slide, the next question. Yes. On your slide, you had this collaboration. And is this about the simultaneous access of a couple of users to the same data? Yes. So one of the big advantages in modern workplaces and using software
is that more than one person can work on the same data at the same time. Да, именно. Это о доступе нескольких пользователей одновременно и, соответственно, о доступе к одной и той же информации также одновременно. Okay, we have a next question, but it is a really long one. Okay. Так, следующий вопрос, я, наверное, по кусочкам буду его читать и переводить. В учебном комплекте CIMA стадии нет данных по B1B syllabus, ни финансовой информации, ни в электронном ресурсе, ни в стадии текст. Также нет вопросов задач по А1Б «Трансформация затрат». Где найти текст про нефинансовую информацию и задачи и вопросы для темы «Трансформация затрат». Остановлюсь здесь и переведу сначала. In the study kit CIMA study, there is no data on B1B syllabus regarding non-financial information. It is not present neither in the electronic resource nor in the study text. Also, there are no tasks and questions on A1B, which concerns the cost transformation. Where can we find the text on non-financial information and tasks and questions on the cost transformation? Firstly, non-financial data is more likely to be examined in the case study rather than the OT questions, which is why it will be difficult to find any of those in the exam practice kit. They're more likely to be examined in the operational case study rather than in CIMA P1. Вот нефинансовая информация, о которой мы говорим сейчас, она, скорее всего, будет тестироваться в рамках ОСС, то есть анализа практических ситуаций, и она, скорее всего, не будет тестироваться в рамках P1, вот, и вы ее не найдете в CIMA стадии. The cost transformation model is covered in both the study text and in CIMA study, but students need a very, very small knowledge on the model. Что касается трансформации затрат, информация об этом находится в стадии текст, то есть в темах, и также в CIMA стадии. Но на самом деле студентам нужно очень базовое знание вот этой модели. Okay, so I'll just complete the question. Сначала на русском прочитаю. Я писала поддержку CIMA стадии, однако получила только фразу «все материалы рекомендованы CIMA». Где все-таки найти эту информацию, какие типы вопросов или задач будут на экзамене? Механизмы контроля только перечислять нужно или нужно приводить примеры, разбирать практические ситуации? So I addressed the customer support of CIMA study, but the only phrase that I got is that all the materials were recommended by CIMA. So in the end, where can we find this information? What kinds and types of questions and tasks will be tested during the exam? And the control mechanisms, the controls, should they be listed, just listed only, or should we also make some examples and work on practical situations, on cases? I would suggest that everything you need should be either in the study text or in cimastudy.com. I wouldn't go further than what is there. I wouldn't make this very practical, because then it becomes very much an IT examination rather than an examination for accountants. Я бы все-таки ориентировалась на то, что содержится в материалах CIMA стадии и на сайте cimastudy.com, потому что иначе, если мы так много будем информации сюда включать, то это превратится в IT-экзамен уже. So once again, about the controls, they should just be listed, or we should also set some examples, show some examples, practical situations, analysis. Well, it's hopefully explained by the question on the screen, where we need to know what type of control solves which type of risk, but we don't need lots of details on what specific controls we should have. So for example, or maybe put that in and then I'll give you the example. Sorry, Anya. That's all right. Опять-таки, отвечая
На второй вопрос про механизмы контроля. В общем-то, вот то, что Пол демонстрировал, то есть это очень общее такое понимание, необходимо студентам продемонстрировать, да, то есть есть какие-то конкретные механизмы контроля, и их нужно сопоставить с рисками, продемонстрировать понимание, что действительно студент понимает, как это работает. В общем-то, это такое достаточно базовое знание необходимо показать. If I take the example of data encryption, we need to understand that if we're sending information outside our organization, the data should be encrypted, but we don't need to know how that should happen. То есть, например, если я, вот еще один пример такой приведу, если мы касаемся вопроса шифрования данных, студент должен понимать, что когда он отправляет или она какие-то данные за пределы организации, то эти данные необходимо шифровать. Но ей или ему не нужно понимать, каким именно образом эти данные будут зашифрованы. То есть работу самого ПО понимать не нужно. So the next question we have, so it looks, or it seems, turns out that A1B, P2 syllabus will not be tested. It will be tested, but it's easier to test it in the operational case study rather than in a multiple question. Последний вопрос, который сейчас я здесь вижу, получается, что А1Б, P2 силабуса не будет тестироваться, будет тестироваться все-таки, но это проще сделать в рамках OCS, то есть анализа практических ситуаций. I've read all the questions that we had so far. Shall we move on, shall we? Okay, so let's look at our next P2 area. So we're still in the same part of the syllabus. We're still looking at capital investment. Давайте сейчас вернемся к нашей программе курса P2, к капитальным инвестициям. So the other part of decision making is the role of business intelligence systems. Еще одна важная роль в процессе принятия решений выпадает на системы бизнес-анализа, бизнес-аналитики. And this is something that's likely to be new for most students. И я думаю, что вот этот аспект как раз-таки будет новым для большинства студентов. And the blueprint explains exactly what students need to understand. И здесь в контрольном списке компетенций как раз-таки объясняется, какое понимание необходимо продемонстрировать студентам. So they need to understand what role business intelligence systems play and how they can give us opportunities and reduce our costs. То есть необходимо продемонстрировать понимание роли систем бизнес-аналитики в определении новых бизнес-возможностей и в снижении затрат. So they won't have to design a system, they just really need to understand why an organization might use this system. То есть им не нужно создавать, проектировать эту систему самостоятельно, они просто должны понимать, как и зачем организации использовать эту систему. So the study text focuses on what these types of systems can bring to an organization. И здесь как раз-таки в темах мы видим вот эти типы систем, которые могут работать в рамках компаний. So it explains what a business intelligence system is. Здесь первое здесь мы видим объяснение, что такое система бизнес-аналитики. It's opportunity and costs. Также далее определение и примеры и касательно возможностей и затрат. And the exam team also wanted us to include some of the intangible benefits of these systems. И сюда также команда по составлению экзаменов попросила нас включить неосязаемые выгоды систем бизнес-аналитики. Again, the study text will introduce some new terminology to students. Снова здесь студенты в темах столкнутся с некоторыми новыми терминами. So they need to understand some new terms such as the business intelligence stack, data mining, and data warehouse. Им необходимо понимать, быть знакомыми с такими терминами, как стэк бизнес-аналитики, интеллектуальный анализ данных и хранилище данных. The study text used an article which I've posted at the bottom of this
PowerPoint to create most of the content for the study text. При составлении списка этих тем был использован определенный ресурс, и я включил ссылку на этот ресурс вот сюда в конец слайда. This is the English language version, which is on the CIMA global site. Hopefully, there's something similar that's been translated into Russian. Это находится на сайте CIMA Global, текст на английском языке. Я очень надеюсь, что также на русском существует что-то подобное. Let's look at how this topic might then be examined. И давайте посмотрим, как может проверяться эта тема. So this tests the student's understanding of a business intelligence stack, and it says which of the following would you use to access and interrogate data. Здесь мы проверяем знания, связанные со стеком бизнес-аналитики. Вопрос, что из перечисленного ниже используется для доступа и запроса данных в стеке бизнес-аналитики. So they need to understand which of modeling, mining, warehousing, and capture is the one that does the interrogation of the data. То есть здесь необходимо понимать, какой из механизмов используется для доступа и запроса данных в стеке бизнес-аналитики. And the correct answer here is going to be data mining. И здесь правильный ответ – это data mining, то есть интеллектуальный анализ данных. And once again, we need to understand what data mining is, but we don't need to know the software that creates that or does the work for us. Снова, мы, конечно, должны иметь представление, понимать, что такое data mining, то есть интеллектуальный анализ данных, но нам не нужно знать, как это именно происходит, нам не нужно специальное знание о программном обеспечении, механизмах и так далее. In terms of a business intelligence stack, these answers are actually arranged in order of the stack. И здесь, на самом деле, если мы говорим о стеке BA, то вот эти ответы здесь как раз-таки приведены в порядке стека бизнес-аналитики. So the bottom of the stack is data capture, where we will have software which firstly gathers information about customers, competitors, etc. То есть мы идем так же, как идет сам процесс. Сначала у нас происходит сбор данных при помощи специального ПО, который эти данные помогает получить. That information will then be stored in a data warehouse where it will be segregated by category. So we'll have separate systems for customers and competitors in the market, etc. Далее эти данные помещаются в хранение данных и распределяются по разным категориям. Например, это могут быть клиенты, конкуренты и другие. Data mining allows us to ask questions of the data warehouse. So we might, for example, go to the warehouse and ask how many customers spent X amount of dollars this year. Далее, интеллектуальный анализ данных. Мы запрашиваем какие-то конкретные данные из хранения данных. Например, сколько потребители тратят долларов на что-то в год. And then the top of the stack is data modeling. И наверху вот этого BA стека как раз находится моделирование данных. And data modeling will take the information from the data mine and use that to forecast and create trends, etc. При моделировании данных информация берется из интеллектуального анализа данных, а потом используется для создания дальнейших прогнозов, моделей и другого. Organizations might have lots of different software programs to create each of these functions. И у компании может быть набор совершенно разных ПО для того, чтобы работать на каждом из этих уровней стека BA. But students don't need to know anything about the software. They simply need to know what each part of the stack is doing. Студентам не нужно знать ничего об этих разных ПО, им только необходимо знать, как осуществляется весь этот процесс в целом. But that is our second P2 area. So again, maybe we should stop and take some questions. Это было все о второй области, о втором аспекте P2, поэтому сейчас мы также можем, как обычно, остановиться и готовы ответить на вопросы. Пожалуйста, печатайте вопросы, если они у вас есть.
We have one question, new one. I haven't found a course book on BA. Course book with tasks and questions. Will they appear later? I assume so. It's already contained in the study text, so I assume that once that's created into Russian, then it'll be available to buy. Я думаю, что да, должны появиться позднее, потому что это уже все включено в темы, да, то есть в стадии текст. Вот, поэтому как только это все будет переведено на русский, соответственно, должно появиться. Will there be any questions on a data lake? They may need to understand what a data lake is, rather than try to interpret it in any way. It's difficult to explain that really. But they may have a question on what is a data lake. Это я прочитала последний вопрос. Будут ли вопросы по озеру данных? Действительно, могут быть вопросы касательно озера данных, то есть просто будет вопрос, что такое озеро данных, необходимо продемонстрировать понимание, но им не нужно будет никаким образом его интерпретировать. So no questions so far. We can continue. Excellent. Okay. So our next element of E2 moves into the next part of the syllabus, where we're looking at syllabus area P2C. Сейчас мы смотрим с вами на программу курса P2C. And this is about using data analytics to improve reports for management. И здесь мы говорим о подготовке отчетов для принятия решений с помощью анализа данных. There's very little difference here between the syllabus and the blueprint. Здесь почти нет никаких больших различий между программой курса и контрольным списком компетенций. They both want students to explain how data analytics improves management performance. Здесь студентам необходимо будет объяснить, как анализ данных помогает при принятии решений. So the study text explains how reports should be visualized, what kind of diagrams might improve a report. Здесь мы говорим об объяснении принципов визуализации отчетов, какие графики, возможно, должны быть включены в отчет. How we can match those reports to relevant responsibility centers. Далее соотнесение отчетов с центрами ответственности. And then it finishes with the 5 principles for effective report visualization. И заканчивается все 5 принципами эффективной визуализации отчетов. So the aim here is to explain how providing charts and visual elements of data can make the reports more useful to management. Главная цель здесь объяснить и продемонстрировать понимание того, что визуализация, графики и диаграммы могут намного больше расширить понимание руководства при представлении ему отчетов. And there are 1 or 2 new elements of terminology, such as waterfall charts and dashboard. И здесь у нас тоже есть несколько новых терминов. Это, например, каскадные графики и дэшборды, то есть информационные панели. In terms of how it might be examined, here again is a simple question. И снова давайте сейчас посмотрим на пример вопроса. So it asks which of the following is not a principle of making online data visualizations more useful to users. Здесь нам нужно сказать, что из перечисленного не является принципом для повышения эффективности визуализации данных. So if students can understand why we would want to provide a visualization, they will hopefully understand what principles we want to have within those types of diagrams or graphs.
То есть если студенты понимают, что такое визуализация, для чего она нужна, я надеюсь, что они также могут понимать, будут понимать, какие инструменты и какие диаграммы будут использоваться, какие основные принципы за этим стоят. So running through the options, on the first options, we would definitely like to have a hierarchy within the data so that if a user wants more data, they can drill down into the next level. А что касается первого варианта ответа здесь, да, конечно, нам нужны иерархии внутри данных. Если мы хотим включить большое количество данных куда-то, нам необходимо выстроить некую иерархию. Scaling will be appropriate. We need to make sure that a user can understand just how big an element is or how small it might be. Что касается масштабирования, также, да, возможно, это релевантно в конкретных ситуациях, только необходимо понимать, чтобы пользователь понимал, насколько элемент большой или маленький. It will be important to ensure the data is interactive so that users can get more or less information depending on what they need. Также данные должны быть интерактивными, в зависимости от того, конечно, сколько информации нужно передать пользователям. So the final option will not be a principle of online data visualization. И вот последний вариант ответа не является принципом визуализации данных онлайн. It's important today that visualizations can work not only on web browsers, but also on mobile phones and tablets and any way that a user might want to access the data visualization. Сегодня визуализация данных может работать в разных каналах дистрибуции, не только на компьютерах, но и на мобильных устройствах, на планшетах и так далее. And that is our third element of CIMA P2. Again, это был третий элемент. Мы покрыли с вами третий элемент CIMA P2. И сейчас снова у нас есть немного времени для ответов на ваши вопросы. No questions so far. Yes, shall we move on? Yeah. We have a question, actually, sorry, just appeared. Отлично, спасибо за вопрос. Сейчас я его прочитаю по-русски. Вопрос насчет вопроса. Если рассматривать озеро данных, то верным ответом будет также первый вариант. На последнем, да, получается. Okay, so the question is about the last question on the slide that you showed. If we also consider the data lake, then the first option will also be suitable, will also be the correct one. I think we're going back a bit. I think we're going back to the following, are we? But the data lake isn't mentioned here, so it wouldn't be one of the options in this. You couldn't select data lake because it's not there. Прокомментирую этот вопрос. Здесь ничего не говорится в вопросе про озеро данных, вот, поэтому мы здесь не можем ориентироваться на него, так как никакого упоминания и контекста в этом отношении у нас здесь нет. Okay, so no questions, we can continue. Thank you. Let me just right, okay, so we're now on to our syllabus area P2D, and we look at risk and control. И сейчас давайте с вами посмотрим на P2, область риск и контроль. So the syllabus says that in managing risks, we need to understand how using information systems and data can help manage risks. В области управления рисками мы должны понимать, студенты должны понимать, как мы можем использовать информационные системы и данные для управления этими рисками. The blueprint gives more details, and that it wants the costs and benefits of information systems and big data. Здесь в контрольном списке компетенций мы можем, соответственно, видеть, что требуется, и также разные аспекты, это умение определять затраты и выгоды, связанные с инвестированием, информационной системой и большие данные. So
in the study text, we look at the costs and benefits of information systems and big data management and analytics. Now, this is taking, oh, sorry, let me do that one, sorry, Anya. Yeah, so it's a cost and benefits of information and big data management and analytics. Здесь в темах у нас есть два основных аспекта. Первый — это затраты и преимущества информационных систем, а второй — это управление большими данными и аналитика. So big data, they have already seen in CIMA P1, but now we're taking that up and looking at what are the potential benefits that we might get from actually using big data. То есть аспект Big Data, то есть большие данные, уже включен в P1. Но здесь мы берем этот аспект и поднимаемся на уровень, на ступень выше и смотрим уже на то, какие преимущества затраты и преимущества могут принести использование больших данных. Let's again look at a sample question here. Снова давайте посмотрим на пример вопроса. So if an organization invests in big data, because that can be quite expensive, what might be, sorry, actually, it's what is not likely to be an advantage. Если организация, компания все-таки принимает решение об инвестировании в большие данные, что может быть, кстати, очень дорого, тогда что из перечисленного ниже с большей долей вероятности не будет являться преимуществом в инвестиции в использование больших данных? And the answer to this is the first one, because no matter how good our data is, we will always fail to completely understand customer tastes. И здесь правильный вариант ответа номер 1, потому что неважно, сколько у нас будет данных, какой объем, количество и так далее, у нас никогда не будет полного на 100% понимания вкусов и предпочтений клиентов. I apologize for my phone going off there. Прошу прощения за мой телефон. Looking at the new digital elements of P2, again, likely that some of this may feed into the case study as well as the OT examinations. Здесь, если мы посмотрим на новые цифровые элементы, которые в рамках этого аспекта исследуются и проверяются, они могут попадать как в область анализа практических ситуаций, так и в обычный экзамен. The sample MCS exam doesn't have a lot of new digital elements, but it has got one small element. Что касается экзамена по практике управления, то там практически нет этих элементов, может быть только какой-то один небольшой. In the pre-scene information, students were given a scenario where a company had launched a new mobile phone and some of those mobile phones had got some faults. Вот такой пример рассмотрим. Для компании, которая разрабатывает и производит мобильные телефоны, она столкнулась с проблемами, связанными с качеством телефонов. It is a digital product, and the question in the examination is that what challenges the company could face in communicating a recall to consumers and how those challenges might be overcome. И здесь вопрос в том, с какими трудностями столкнется компания, сообщая потребителю о том, что продукт необходимо отозвать с рынка, и как можно эти трудности преодолеть. And in the answer, students were expected to make a small reference to some of the digital elements of the syllabus, and primarily the big data elements. So they were asked to explain that social media could cause more alarm than necessary, but we could use an application to allow consumers to self-diagnose their problems. И здесь необходимо обратиться, студенты должны сделать отсылку к цифровым элементам и объяснить то, что, например, если мы говорим о социальных сетях, то может быть ненужная шумиха, и что лучше, например, можно использовать приложение для самодиагностики аппаратов. It isn't very technical. It's not looking for a lot of specific knowledge. It relies on students understanding how digital products and digital markets work. Здесь не нужно каких-то глубинных специфических знаний, но здесь необходимо просто продемонстрировать понимание студентам того, как работают цифровые продукты.
And that brings us to the final element of P2 with respect to the new areas. Also in P2, there are very few other new areas in P2. И здесь мы переходим с вами к заключительному аспекту. Это прочие новые области программы курса P2. Их очень мало на самом деле. So we can see that there's a little bit more emphasis on ABM, but other than that, there's very little new in the CIMA P2 syllabus. Здесь чуть больше внимания уделяется по процессному управлению, нежели по процессному калькулированию затрат, хотя все равно им уделяется не так много внимания в рамках программы курса P2. And that brings us to the end of the P2 element of this presentation. We have lots of time remaining. Let's open this up to questions and anything at all that we've covered now in this session. И, в общем-то, на этом мы завершили часть презентации в рамках нашего вебинара, и поэтому у нас остается еще достаточно много времени, и как раз сейчас, благодаря этому, мы можем ответить на все вопросы, которые у вас остались. Поэтому я начну зачитывать вопросы, которые у нас уже есть. Первый. Почему не подходит ответ повышения производительности? So we have a first question here. On the slide that is about preparing reports example question, there was a question, which of the following is not likely to be an advantage gained from an investment in the use of big data? Yes. Have you found it? And the question is, why the answer improving productivity is not the right one? Typically, the use of big data will tell us what to produce and what not to produce, what features consumers want and what they don't want, and therefore, if we have better knowledge of what the customer wants, we can improve what we produce. Обычно, когда мы используем большие данные, мы сразу можем понять, что клиент хочет, а что не хочет, что мы должны производить, а что мы не должны производить. Вот. И, соответственно, на основе этого мы уже и говорим о повышении производительности. So improving productivity would be an advantage of investing in big data. То есть в конечном итоге, если мы будем инвестировать в большие данные, то мы получим это преимущество в формате повышения производительности. Okay, so next question. First, I read it in Russian. Следующий вопрос. Какой уровень знаний необходим в области интеллектуального анализа данных согласно видению CIMA? What level of knowledge is required to be demonstrated in the field of data mining in accordance with the CIMA vision? Very little at all. We need to know what data mining is, and that's it. We don't need to know the techniques. We don't need to know the software. We simply need to know what data mining does for an organization. В ответе на последний вопрос, здесь необходимо продемонстрировать очень общее и базовое знание. Необходимо знать, что такое интеллектуальный анализ данных, и все, в общем-то. Не нужно ничего знать, связанное с техниками, с методами, с программным обеспечением и так далее. Следующий вопрос. В учебнике P2 есть еще новая тема стресс-тестинг и модель трансформации затрат. Их не будут тестировать? So our next question is about stress testing and the transformation cost model. They are included in the P2 textbook, course book. Will be tested or not? I don't think that either of those are mentioned in the syllabus. I have the syllabus here in front of me. I don't think either of them are mentioned in the syllabus or the blueprint. So if they're not in the blueprint or the syllabus, then they won't be tested. У меня вот прямо сейчас тоже есть перед глазами программа курса, и я не вижу, чтобы эти темы были включены в программу курса. Если их нет ни в программе курса, ни в контрольном списке компетенций, то тогда они тестироваться не будут.
Следующий вопрос. Как Oh, рассматривается sorry, попроцессное... Anya, can I correct on that Ага. last answer? Sorry, stress testing, I'm looking at the syllabus. Stress testing is mentioned in the syllabus, so yes, it will be examined, sorry. Ага, sure, of course. Немножко хочу поправиться. Все-таки стресс-тестирование включено в программу курса. Вот сейчас я только что проверил, у меня она прям лежала на столе, вот, поэтому стресс-тестирование действительно будет проверяться. Так, следующий вопрос задаю. Как рассматривается попроцессное управление? Next question is how the activity-based management is reviewed, assessed. The difference between activity-based costing and activity-based management is that in activity-based costing, students need to understand how to create the activity-based cost and how to put the cost together. In activity-based management, they need to understand why we would do that, what are the benefits, and how we would go about gaining or gathering the information. Что касается попроцессного учета затрат, то есть ABC, начну с него. Студентам необходимо просто понимать, как это работает и как объединить затраты и провести их в рамках этого процесса. Что касается IBM, то есть попроцессной системы управлений, здесь необходимо понимать, зачем она нужна, какие есть у нее преимущества и как собирать для нее информацию. So activity-based management is more likely to focus on why we do it rather than how we do it. Those are the focus, therefore, of those types of questions. То есть, чтобы, может быть, было более наглядно, вопросы касательно попроцессной системы управления, они больше связаны с ответом на вопрос «почему?». Почему мы это делаем, а не как именно мы это делаем. Следующий вопрос только зачитываю. Всегда ли в вопросах только один правильный ответ? Is it always the case that the answers have only one, that the questions have only one correct answer? Yes. If it's an OT question with P1 and P2, they will only have one correct answer, unless it's a numerical question where they will take different versions of the same answer. So if you write 200 and someone writes 200 dash or dot 00, then both of those would be accepted. But yes, it's only one. Да, всегда в вопросах есть только один правильный ответ, что касается экзаменов P1, P2. Единственная вариация, возможно, если, например, правильный ответ там должен быть выражен в цифрах, то есть, например, правильный ответ 200, а кто-то пишет 200.00, тогда этот ответ также будет принят. Следующий вопрос. Если правильных ответов несколько, то как оценивается вопрос, в котором отмечен помимо правильных и один неправильный? Well, you already answered, but I'll still read the question. If there are multiple correct answers, then how will the answer be assessed? That includes the correct answer and the incorrect answer. But since you said that there will only be one correct answer, I think it might be talking about a different type of question, Anya. Sometimes the question might ask for students to select all of the correct options. So there might be 4 or 5 options, and they have to select all which are correct. They will only get the answer if let's say 2 are correct. If they only select one of them, they'll get no marks. They have to have those 2. If they have 3, again, they'll get marked incorrect. They have to have the 2 which are correct. And only so those. They have to be 100% correct. In that case, the answer will be considered as the correct one. So they'll get the point for this. Yeah. So they have to. If it's select 2 from 5, they can only select 2, and they have to have those 2 correct from the 5. Что касается вопросов, в которых подразумевается, сразу говорится, что есть несколько правильных ответов, и необходимо выделить все правильные ответы. Соответственно, вопрос считается отвеченным правильно, только если выделены все. То есть, например, если нужно найти 2 правильных ответа из 5, и именно эти 2 правильных ответа и отмечены, тогда будет вопрос и ответ засчитан. Если там 1 или 3 или неправильно, тогда этот ответ не будет засчитан.
Следующий вопрос. Вопрос про что с большей вероятностью не будет являться преимущество инвестирования в Big Data. Правильный ответ – полное понимание предпочтений клиентов. Big Data дает понимание предпочтению клиентов. Ключевое слово – маячок, который говорит, что это верный ответ, слово «полное». Next question. It concerns the question that you had on investing in big data. And the right answer was there that you, yes, exactly, gaining a complete understanding. I think you just had it on the slide. Yeah, let's see. Yes, it is this one. Yes. This one. So the right answer is gaining a complete understanding of customer tastes. So is the key word that shows us the right direction the complete understanding? Yes. It is, yes, because we will have a better understanding, but we will never have a complete understanding. Да, в ответе на вопрос про Big Data и ключевое слово «полное», да, действительно, здесь самое главное – это полное понимание, потому что у нас никогда не будет стопроцентного полного понимания предпочтений клиентов. Все верно. Следующий вопрос. Зависит ли количество баллов за ответ от сложности вопроса, или это всегда одинаковое количество баллов за один вопрос? Next question. Whether the number of points given for the right answer depends on the complexity of the question, or whether all the questions are assessed in the same way with the same number of points. Yes, they are all assessed in the same way. However, the test overall is weighted so that some questions may be less challenging than others, and there becomes an equal balance across the exam. So, sorry, some questions may be less, what? Less challenging. Less difficult, yes. Yeah, less challenging. More difficult. Yeah. В общем и целом, да, все вопросы оцениваются одинаково, но тест, экзамен организован таким образом, что некоторые вопросы будут, естественно, легче, некоторые сложнее, и таким образом создается вот этот баланс в экзамене между более простым материалом и более сложным. Next question. Sorry, first in Russian. Следующий вопрос зачитываю на русском. Как в рамках квалификации используется стек BA? Within the qualification framework, how the BI stack is being used? Well, that was one of the elements that we covered somewhere. Let me see if I can find this. So yes, we oh, hold on, sorry, it was. Here we go. So yeah, it was part of business intelligence systems. So the blueprint says we have to understand the role of business intelligence systems, and the stack is part of the intelligence system. Здесь BA-стак как раз-таки является частью вот этой системы бизнес-аналитики. Вот, и в контрольном списке компетенций у нас, соответственно, объясняется, что требуется, какие квалификации требуются в рамках систем бизнес-аналитики. Next question. Почему студентам не дается расшифровка правильных и неправильных ответов? Why students are not explained or give a description of the right and the correct and the incorrect answers? They do so in the practice assessments. In the real assessments, because the assessments are used over and over again, then CIMA don't release that information. На самом деле эта расшифровка дается в практических оценках и в других материалах, просто, может быть, где-то эта информация потом уже не повторяется. Sorry, Anya, this might be my fault. In these sample questions that I've put on screen, I haven't included the explanation, but in the software, the explanation would be there. I just didn't include it to save time, really. На самом деле, сейчас еще чуть-чуть прокомментирую. Я не включил расшифровку правильных и неправильных ответов именно на свои слайды, но вообще эта расшифровка, она дается.
Я бы также хотела добавить, что Пол отвечает на вопросы, связанные с контентом экзамена, поэтому, пожалуйста, задавайте вопросы по этой теме. У нас есть еще пару минут на ваши вопросы, так что, если что интересует, спрашивайте. A question. It wasn't a question, it was just a comment that you also will answer the questions containing the content of the exam. So if our participants are interested, they are very welcome to ask these questions. Ага, we got a question. Планируется ли публикация экзаменов как раньше? Do you plan to publish the exams as it was done before? I don't think it has been done before since 2015 when they moved to the OT type examinations, because the questions are used more than once, and therefore we CIMA wouldn't want those types of questions getting out into the public domain. Я думаю, что после 2015 года эти экзамены, вопросы больше не публикуются по той причине, что вопросы используются вновь и повторяются, вот, поэтому эти конкретные вопросы, они не должны быть в общем доступе. У нас есть еще пару минут на вопросы. Если у вас какие-то вопросы останутся, либо появятся потом после вебинара, вы можете написать мне, организатору, и после этого я перенаправлю все вопросы Полу. It was a comment that we still have several minutes left, but if our participants have any questions after the webinar, they can also send them to the organizer, and then they'll be transferred to you, and you'll try to answer. Yes. Да, именно так. Вопросов нет, тогда спасибо всем за присутствие. Спасибо, что посетили нас, послушали. Запись вебинара будет прислана вам в течение пару часов. Она будет доступна уже сегодня, и вы можете посмотреть и перемотать интересующие вас моменты. Спасибо большое. Спасибо, Пол. Thank you, Paul. Thank you very much. Thank you. I hope it was useful for everyone, and good luck with P1 and P2 in the case study. Я бы также хотела всех поблагодарить с своей стороны за участие и пожелать удачи с P1 и P2.